Пожар горит. Ну, куда Марик приехал? В лес. А зачем? Ягодки собирать. А еще что делать будет Марик? Костер есть. А где костер? Во. Во. А тушить будешь костер? Да? Где-то и это. А спички есть у Марика? У меня нет команды. А где спички? Мама стоит. Спички у папы в кармане? Да? Ну, поджигай будем. Да. Сейчас папа придет поджигать. Ягодки кушаешь? Да. Много ягодок? Вот сколько ягодок много, да? Чего? Вот сколько ягодок много, да? Сколько ягодок тут. Во, ягодки, покажем. Во. Вот сколько ягодок. Вкусные ягодки. На, ягодки. Вот, кушай ягодки. Все, поджигаем костер. Угу. Горит. Угу. О, какой костер. Да. Опа. Ну, горит костер, покажи где. Вот. Здорово? Да. Покажи, как здорово горит. Вот. Вот так здорово. А покажи два здорово. Во. Где костер? А где наш Дастер? Это он здесь. Где? Не видно. Здесь. Папа не видит. Где? Где? Вот здесь. Вон там Дастер. Да. Вон там Дастер А стоит. можно это позигать? Вон там Дастер стоит, Можно да? это позигать? Что поджигать? Где-то. Ну, поджигать палочку, веточку. Смотри, она горит. Вон, горит. Горит. Сейчас Дастер загорится. Не горит его. Ну, где огонь? Горит огонь? Во. А где бабушка? Ну, в лес пошла. А сейчас зачем она пошла в лес? За водой. Ягодки собирать? Да. Вон там, покажи, где ягодки. Там ягодки, да? Вот так. Вон там. Там клюкву собирает, да, бабушка? Что? Там бабушка собирает клюкву, да, в болоте? Да. Вон там Ай, жарко. клюкву собирает бабушка в болоте. Жарко Марику? А чем Марик будет тушить огонь? Вот это. Огнетушителем? Да. Жаркий огонь. Красный огонь. Красный огонь. Красный. А где Марика? Где? Теперь папу не видно. Не видно? Да, не видно. Тебя. Тут с этим горит, да? Макс, тут горит где, да? Кидай шишку в костер. Где шишка? Сыску не надо, она холодная. А кидай листик. Листик, палочку кидай. Давай. Кидай листик. Эй! А что листик? Кидай листик. Вон! Кидай. Вот какой. Он большой. Большой огонь? Листик, вот. Костер большой? Давай его разгрем, это листик. Давай, жги. Во, смотри, он сгорится. Загорелся? Да. Давай я тут тоже сгорит. Давай. Нет.
А вон, где наш Дастер? Вон там наш Дастер. Да, блин. Ой, это вот. Да, жги его. Хорошенький, Жги его. маленький. Поджигай листик. Давай эту палку сжигать. Сжигай палку, конечно. Смотри, сейчас оно сгорится. Жарко? На палочку еще сжигай. Вот. Ходи ягодки, Марик. Марик, покажи, пойди ягодки. Во, смотри, мы на папу. Мы на папу. Во, во, видишь, сколько ягодок? Да. Смотри, сколько ягодок. Вон какие красненькие ягодки, да? О, брусничка какая. Красная. Вон сколько ягодок красненьких, да? Ягодки не сгорят красненькие, не? Не. А вон какие красненькие ягодки. Да. Вон какие красненькие ягодки. Вон сколько там. Вон какие ягодки красные. Вон ягодков. Много ягодков. Вон сколько ягодков. А здесь, о, ягодки какие. Красненькие. О, сколько ягодков. О. Много ягодков, да? Да. Что такое, горячо? Да. Горячо. У меня сюда. Куда? В шею? Да нет, голову. В голову? Да. Не надо, а зачем ты песком кидаешь? О, горите. Ты лучше на лучше палочки кинь. О, на такую, глянь какая. Смотри какая. Нет. Кидай туда шишку вместе с шишкой. Не хочу. На вот такую палочку кидай, хорошая палочка. О. Кидай. Это малыш. Кидай, да. Нравится в лесу? Да. Нравится. Большой костер? Да. На большую палку кидай в костер, вон какая большая палка. Давай. О, давай, кидай тихонько. Она получится. Да. О, горит когда? Да. Да. Нравится огонь? Да, нравится. Костер, да? Да, нравится мне. Опа. Марик. О, как А где папа? Где папа? есть. О, как горит, да? О, как горит, да. Все, как горит. Иди утюгу. Возьмем. Кидай еще палку. Это- Палка горит, да? Кидай палку в костер. Кидай палку в костер. Палку кидай в костер. Кинул палку в костер? Не кинул мне. Как горит.
Горит. Жарко? Не знаю. На, маленькая палка большая. О, какая. Будешь кидать костер, палку большую? Да? Ой, смотри, ломы. Давай, кидай Марию в огонь. Что, муравей пополз? Не попал. Во, горит. Во, горит. Ой. Ну, будем тушить? Да, Сейчас папа поставит камеру, будем тушить, да, девать? да. Опа. Горит. Давай, девать. Не тушите. Давай. Давай. Вот это. На, туши, песок, песок. Горит, да? Совсем горит. Давай, Давай. девай. Это будем делать? Да, и это. А ты не надо. Не надо, давай. Давай. Всю Давай. ручку. Всю другую ручку. Не тяжело? Погоди, давай. Ну, как? Давай вверх, погоди, вверх. Вверх сначала, вверх. Давай, вверх качай. Ну как? Как, ну как? Ты ж не сжимай. Вот так, давай, качай, вверх. Ты ж не сжимай, и шланг. Шланг не зажимай, да, держи вот так держи. Давай. Вот. Давай, пусти. Вот. Шланг ты не зажимай, хорошо к себе? Вот так держи. Давай, пробуй вверх туши. Вот. Вот так, вот так. Вот так, вот так. Вот. Вверх, да. А как ты ее... Хочу вниз их тушить. Как ты Вниз её- тушить? Да. Вниз. Как ты будешь вниз? Вот так. Ну, Тушить. ну, туши как-то. Все, потушил? Нет. Как они? О! Все, потушил? Все, нет огня. Ладно, не буду. Марик, потушил? Марик, Давай с тобой вдвоем. давай. Давай. А дрова будем искать? Спички. Дрова. Да. Стой, это не поливай ничего, там папа еще разожгет. Не поливай ничего. Марик, не поливай ничего. Это будем папа еще раз разожгет. Мы на папу. Будем поджигать еще. Да. Да давай, сейчас папа поставит камеру, будем поджигать еще. Да.
А где наш Дастер? Посмотрим Дастер. Где наш Дастер уехал? Дастер уехал, да? А вот Дастер где. Дастер не уехал, тут Дастер. Марик. Марик, не поливай, будем тушить еще раз. Сейчас еще затушишь там, больше ничего не сгорится, ничего. Мокро будет, и ничего не гореть не будет, ничего. Сейчас принесет еще дров. Мокро будет, ничего не сгорится. Стой. Марик, сказал, не туши пока, что папа не будет поджигать, ничего. Если папа не будет слушаться. Видишь, папа дров сухих нашел. А ты здесь все мочишь, намочил все. Поджигать огонь? Во, огонь какой. Погоди, папа, подожди. Оно было... Во! Горит, а где огонь? Сейчас будет огонь. Сейчас будет огонь, погоди. О, смотри. Дым какой. Ну, как видишь, к папе сюда. Иди скорее к папе, иди быстрее к папе, скорее. Во! Ну, иди к папе, скорее. Во. Он загорелся. Вот, стой здесь. Во, какой огонь. Да, он загорелся, да? Быстро загорелся, да. Как он загорелся, да? Во, как загорелся, да. Да. Как он загорелся. Сейчас еще принесу тебе. Будем еще поджигать, да? Да. О, еще какой-то. Во, смотри, он горит. О, какой, да. Черный, какой черный, да, какой? Да. О, какой черный. Смотри, сосиска горит. Да. Хорошо загорится, да? Да. Сейчас загорится еще, да? Да. Эй, канал, идет дым. У меня идет. Смотри, куда он туда. Куда? Прямо в болото к бабушке, да, прямо? Да. Вон, там бабушка собирает. Клюкву собирает, да? Да. А здесь брусничка, да, растет красненькая? Да. Вон, тут бруснички много, вон сколько. Вон, сколько брусничек много. Вон, все красно-красно все. Вон какая брусничка, да, Марик? Да. Вон. Где ягодки брусничные? Вот. А вон, смотри, смотри, вот у тебя, о, сколько у тебя. О, какие ягодки, видишь? Где? Вон сколько ягодков. Все А где красно-красно. огонь? Сейчас будет огонь.
О! Вот огонь, видишь? О, огонь. О, сейчас будет огонь. Где огонь? Сейчас будешь тушить, да, будешь? Да. Во, огонь! Во. Пошел! Он был вот там. Там был огонь, да. Да, вот Смотри там. на папу. Дым большой? Да. Нравится? Смотри, он тебя. Да, на меня прямо дым, да? О, Вот огонь загорелся, да? Вон. да. Сейчас надо фукнуть, надо разгорится. Он меня летит. Во, ок, разгорелся, да? Эй, Ну, ты будешь тушить? да. Так иди туши скорее, загоримся здесь. Сгорим здесь, скорее туши. Скорее, скорее туши. О. Туши, туши, качай. Во. Туши дым, куда дым улетает? Вот туда. Да, туши дым. Во. Во. Туши, туши. А где огонь? А где огонь? А в эти огонь где? Потушил огонь, да? Не, он здесь просто что-то. Вот здесь огонь. Ты ж потушил огонь уже. Где огонь? Он тут и вот тут был. Ну, мы на папу. Будем еще раз поджигать. Сейчас папа камеру будет включать, да? И будем поджигать костер, да? Ну давай, маши папе пока ручкой, и папа камеру будет включать. Смотри на папу. Иди к папе, сюда поближе. Понравилось? Да, Еще приедем? да. Ну все, давай, пока-пока. Давай еще костер здесь. Да, еще можешь. Ну все, пока. Пока. Все, папа камеру выключает.